Assalomu alaykum, hurmatli hamyurtlar, vatandoshlar, rossiyalik hamkorlar. Bugun biz O'zbekiston Respublikasining Yekaterinburgdagi bosh konsulxonasi binosida Ural davlat yuridik universiteti bilan hamkorlikda O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiyasining 31 yilligiga bag'ishlangan ilmiy anjuman o'tkazdik. Bu davra yig'ilishi sifatida o'tkazilgan ilmiy anjumanda Ural davlat yuridik universiteti professorlari, talabalari, Toshkent davlat yuridik universiteti professor domlalari, Jahon iqtisodiyoti va diplomatiya universiteti hurmatli domlalari, Qoraqalpoq davlat universiteti ustozlari, Moskva davlat yuridik universiteti professori, Umumrossiya davlat yustitsiya universiteti professori ishtirokida mana shunaqangi tadbir o'tkazdik. Bu tadbir, demak, o'sha bizning 1992-yilda qabul qilingan konstitutsiyamiz va joriy yilning 30-aprelda umumxalq referendumi asosida unga kiritilgan yangiliklar, deyarli yangi konstitutsiyamizga oid fikr-mulohazalar bilan almashildi. Va har bir ishtirokchi o'zini doklad bilan nutq so'zladi. E'tiborlisi shundaki, rossiyalik talabalar, ya'ni Ural davlat yuridik universitetidan 8 nafar rossiyalik talaba va 1 nafar o'zbekistonlik magistr talabamiz O'zbekistonda shu joriy yilda qabul qilingan yangi konstitutsiya bo'yicha har bandlar bo'yicha, har bir bobi bo'yicha to'xtalib, har bir talaba muayyan bir yo'nalishni olib, shu bo'yicha batafsil ma'lumotlarni taqdim qilishdi va o'z fikrlarini shu prezentatsiyalar orqali namoyon qilishdi. Mo'yliman, bu tadbirlarimiz, bu yo'nalishda o'tkazilgan tadbirlarimiz aynan O'zbekistonda qabul qilinayotgan muhtaram prezidentimiz tomonidan olib borilayotgan siyosiy islohotlarni Rossiya ommasi, Rossiyadagi ilmiy omma orasida tarqalishiga muayyan bir o'zini hissasini qo'shadi degan umiddaman. Fursatdan foydalanib, mana shu tadbirda ishtirok etgan barcha talabalar hamda ustozlarga o'zimizni bosh konsulxonamiz nomidan, shaxsan o'zim nomidan minnatdorchilik izhor etaman va do'stimiz Igor Yurievich Ostapovich, Ural davlat yuridik universitetining professori, yuridik fanlari doktori do'stimizga o'zimizni chuqur minnatdorchiligimizni izhor etamiz. Aynan shu tadbirni tashkillashtirishda va uni moderatorlik qilishda o'z qo'shgan hissasi uchun rahmat. Добрый день, уважаемые сограждане, соотечественники, дорогие наши российские партнеры. Мы сегодня на территории нашего генерального консульства совместно с Уральским государственным юридическим университетом провели научно-практические мероприятия в формате круглого стола, куда были приглашены студенты Уральского государственного юридического университета, Ташкентского государственного юридического университета, Университета мировой экономики и дипломатии, Каракалпакского государственного университета, Московского государственного юридического университета, Всероссийского государственного университета юстиции, в ходе которого уважаемые студенты, профессора обменялись мнениями о нашей Конституции. Каждый выступил с докладом. Хочу особо подчеркнуть, что студенты, которые пришли к нам в Генеральное консульство из Уральского государственного университета, которые непосредственно принимали в офлайн формате в нашем Генеральном консульстве, их было 8 российских студентов и один наш магистр, студент данного вуза. Каждый подготовился основательно с докладом, презентациями, и каждый выбрал определенное направление нашей Конституции и детально рассказал, и плюс к тому ответили на вопросы у других. Поэтому хочу выразить слова благодарности всем участникам данного мероприятия, всем уважаемым профессорам, нашему уважаемому политологу Андрею Геннадьевичу. Хочу выразить слова благодарности своему другу Игорю Юрьевичу Остаповичу, доктору юридических наук, профессору кафедры конституционного права Уральского государственного юридического университета за организацию данного мероприятия, а также за модераторство в нашем мероприятии. Спасибо вам огромное.
Сегодня, 1 декабря 2023 года, на площадке Генерального консульства Республики Узбекистан в городе Екатеринбурге при инициативе генерального консула Абдусалома Курбоновича был проведен круглый стол, посвященный 31-й годовщине Конституции Республики Узбекистан, которая, как известно, принималась 8 декабря 1992 года. При этом в 2023 году, также как известно, 30 апреля прошел референдум, на котором голосовали за обновленный текст Конституции. Более 90% граждан легитимировали текст Конституции. И сегодня в рамках круглого стола мы подводили итоги. Принимали участие около 20 докладчиков, как с Российской Федерации, как со стороны Российской Федерации, так и со стороны Узбекистана. Более 3 вузов из Узбекистана и из Москвы в Российской Федерации, из Российского государственного университета юстиции принимали участие доктора, профессора. Доклады были посвящены таким интересным вопросам, которые нашли отражение в тексте Конституции, как гражданское общество. Как известно, на сегодняшний день даже в самых демократических странах мало уделяется внимания, а в Конституции Республики Узбекистан целая глава посвящена гражданскому обществу. Затрагивались вопросы духовно-нравственные, ценности, семейные ценности. Акцентировалось внимание на такие новеллы, как отдание предпочтения учителям. Учитель является основой развития общества. И эти новеллы также являются неотъемлемыми составными частями до конституционного уровня. Подняли статус педагога, статус учителя, и государство гарантирует реализацию его прав и свобод. Кроме того, обсуждались и такие острые вопросы, как особенность государственного устройства. В частности, доктор политических наук, доктор юридических наук Иванников Иван Андреевич предложил новую конфедерацию. Это неунитарное государство с элементами конфедеративных отношений. И данный элемент, конечно же, обсуждался в рамках круглого стола. Галина Дмитриевна Садовникова, профессор кафедры конституционного и муниципального права Московского государственного юридического университета имени Кутафина, обсуждала вопросы и высказала свои пожелания в отношении формирования судебной власти, в частности, что Конституционный суд целесообразно формировать из числа судей. Этот вопрос также был обсужден и вызвал определенную здоровую экологичную дискуссию, достаточно интересную, потому как известно, не только судьи, но и в других зарубежных странах в части членов либо судей, но, как правило, членов органов конституционной юстиции присутствуют не только юристы, но и политики. Наш круглый стол можно считать сегодня состоявшимся. Из запланированных 2 часов мы проводили его 4 часа. Выражаю огромную благодарность Абдусалому Курбоновичу, генеральному консулу Республики Узбекистан в городе Екатеринбурге, за инициативу, и надеюсь, что данное мероприятие будет традиционным, и ежегодно в декабре месяце мы будем собираться здесь для того, чтобы проводить анализ конституционных новелл, как они реализуются на практике. И я убежден, что в том числе и для Российской Федерации эти новеллы будут интересны. Российская Федерация, не секрет, следит за конституционным развитием Узбекистана. Нам интересно, какие трансформации на конституционном уровне происходят в Узбекистане. Спасибо. Учитывая, что 8 декабря в Узбекистане День Конституции, мы здесь, в Екатеринбурге, на базе Генерального консульства Узбекистана в Екатеринбурге, провели круглый стол, посвященный Конституции Узбекистана, ее новой редакции, обсудили достоинства и сам по себе процесс принятия Конституции, то, какие, скажем так, последствия это будет иметь для развития и самого Узбекистана, и для развития всего региона. Надо отдать должное тому, что в новой Конституции Узбекистана заложены колоссальные политические, скажем так, вызовы для этой страны. Прежде всего, это то, что Узбекистан стал социальным государством. Это требует того, чтобы
Государство Узбекистан стало экономически развитым. Не только экономически развитое государство способно выполнять различные социальные обязательства перед своим населением, которые выросли в 3 раза по сравнению со старой редакцией Конституции. Мы обсудили различные варианты статей, какие были рассмотрены ранее, какие легли в основу итогового документа. Ну, самое главное, то, что в принципе удалось сопоставить опыт Узбекистана, опыт Российской Федерации, прийти к соглашению о том, что наши процессы во многом идут параллельно, потому что вы знаете, что в России тоже принята новая редакция Конституции. Но я надеюсь то, что в принципе такие встречи, такие контакты не только в контексте Конституции, но и в контексте других законодательных актов и политических решений мы будем продолжать. А я благодарю Генеральное консульство и Уральский юридический университет за приглашение участвовать в работе данного круглого стола. Для меня это была большая честь. Здравствуйте, я Колозина Станислава Андреевна. Обучаюсь в Уральском государственном юридическом университете. Сегодня, 1 декабря, прошел круглый стол, посвященный новой Конституции Республики Узбекистана. И сегодня было рассмотрено очень много интересных сфер, которые, соответственно, затронули различные реформы, поправки в Конституции и многое-многое другое. Были также другие университеты. В целом, очень все интересно прошло, много всего узнали, и будем ждать, когда появится тот самый Узбекистан будущего. Всем здравствуйте, меня зовут Ефимова Татьяна Александровна, я обучающаяся Уральского государственного юридического университета, 3-й курс. И сегодня я выступила с докладом об особенностях правового развития гражданского общества. Я надеюсь, до слушателей донесла, что этот путь, он важен, что гражданское общество развивается, и много было других интересных докладчиков. Темы были интересные, мероприятие замечательное. Спасибо огромное за возможность принять участие в этом мероприятии. Я Вайлиева Фрида, я являюсь студенткой Института юстиции Уральского государственного юридического университета имени Вениамина Федоровича Яковлева. Я бы хотела бы отметить очень важное. Наш данный круглый стол, который был проведен Генеральным консульством Республики Узбекистан и нашим университетом, еще раз закрепил необходимость для студентов участвовать в таких мероприятиях, так как он позволяет намного более подробно изучить не только российское право, но и право ближних для нас стран, зарубежных стран. И я считаю, что это позволяет студенту намного более развиваться, иметь широкий кругозор, в особенности для нас, как для будущих юристов. Спасибо организаторам за данное мероприятие. Еще раз благодарю. Добрый день, меня зовут Несветаева Анастасия, я студентка 3-го курса ранее названного университета. Хочу поблагодарить всех организаторов за проведение такого интересного научного мероприятия. Было очень приятно принять участие, познакомиться с новыми людьми, профессионалами своего дела, найти единомышленников, узнать много всего нового. Спасибо за предоставленную возможность.